Морская коллегия превращается в новый силовой орган, а заодно личный пиар-проект Николая Патрушева, ранее самого влиятельного чекиста в стране, а сегодня помощника Путина по кораблестроению. Об этой трансформации рассказала «Новая газета». В целом, при Патрушеве морская коллегия стала более влиятельной, а сам он продолжил бороться за власть. Подробнее эту тему обсудим с представителем НКО «Арктида». Это Наиль Фархаддинов. Наиль, приветствую. Добрый день. Мы знаем, что в апреле проходил Мурманский арктический форум. Здесь, среди прочего, выступал и Николай Платонович Патрушев. А еще крайне заметный сегодня персонаж Кирилл Дмитриев, который прежде всего известен тем, что он женат на подруге дочери Путина. Давайте такую вводную часть немножко расскажем, о чем говорили на этом самом форуме. Это было совместное заседание Государственного совета и обсуждался проект, один из ключевых проектов России в этом регионе – это Северный морской путь. В этом году Россия празднует 500-летие открытия Северного морского пути. Есть масса культурных мероприятий с этим связанных, выставки и прочее. Но важно то, что у этого проекта есть и, по мнению российских властей, большой промышленный, экономический и, наверное, можно сказать, стратегический потенциал. То есть потенциал, связанный как раз с защитой так называемых национальных интересов Российской Федерации в этом регионе и в целом, как в мировом океане. Это и было предметом обсуждения, по сути. Ну, это довольно любопытно все. Между тем, из текста следует, что Патрушев первый глава морской коллегии, который обошел Путина по количеству упоминаний в новостях на ведомственном сайте. Можно ли сказать, что он выстраивает свою вертикаль власти? Да, здесь это интересное наблюдение. Я бы не сказал, что, наверное, это центральный вывод нашего исследования, но, тем не менее, это мы заметили, когда начали плотно заниматься Патрушевым. Вообще, тут я должен немножко отступить и рассказать в целом, что нас интересуют арктические стейкхолдеры, люди, которые принимают решения, в том числе и среди российских чиновников, среди властей, олигархов, бизнесменов и так далее. И здесь Патрушев и до того, как он возглавил морскую коллегию, был одним из ключевых игроков. И через неформальные связи, через семью, и непосредственно как член Совета Безопасности Российской Федерации, и в рамках этого Совета Безопасности была комиссия по защите национальных интересов в Арктике. И как раз здесь это была довольно активная деятельность, которая велась в рамках Совета Безопасности, но вот когда он ушел с поста секретаря Совбеза и стал, собственно, помощником президента, возник такой, собственно, вакуум, что у него, собственно, будет дальше с точки зрения траектории, с точки зрения карьеры. И морская коллегия как орган существовала и до того, как туда пришел Патрушев, но это был совершенно другой орган. И если мы посмотрим на сайт, то сайт остался по тому же адресу, все те же разделы, вся та же структура и, более того, история, которую излагает этот сайт, она как раз ведет с самого своего основания, с 2001 года, когда первым председателем морской коллегии стал Касьянов. А дальше были председатели Иванов, Борисов, Мантуров и, собственно, Патрушев. Среди всех председателей, мы сравнивали в основном Мантурова и Патрушева как ключевых. Мантуров всегда был в тени другой ключевой фигуры, именно Путина. То есть сайт был посвящен в основном Путину. С приходом Патрушева совершенно поменялась внутренняя повестка. Везде стали появляться материалы, посвященные Патрушеву. Довольно хорошо можно отслеживать график перемещений, рабочий график мероприятий, в которых участвует непосредственно Патрушев, его публичных выступлений, которые не имеют отношения непосредственно к проблематике морской политики Российской Федерации, но имеют отношение, скажем так,
к проблеме кризиса, так называемого кризиса, да, в отношениях между Россией и западным миром или войны в Украине и так далее. То есть Патрушев активно комментирует, и Патрушев активно смещает Путина в этой части повестки, по крайней мере, у себя на сайте морской коллегии. Мгм. Вот это В довольно этом, любопытно. конечно, большой Ага, да-да. пиар-проект. Дополнительно это можно сказать, что это большой пиар-проект самого Патрушева и людей, которые с ним пришли, потому что он пришел, в принципе, в коллегию не один, со своей командой. То есть это такой способ держаться в инфополе для Патрушева, как минимум. Я думаю, что отчасти да, потому что это большой ресурс, и тем более сам статус коллегии поменялся. Коллегия до 2022 года, до того, как ее возглавил Патрушев, она существовала при правительстве Российской Федерации и носила, я бы сказал, такой технократический смысл. То есть это были совещания, посвященные в основном социально-экономическим проблемам. И эта часть коллегии, она также осталась, но она стала частью большей коллегии внутри уже того, что я бы назвал суперорганом. Это такой сложно устроенный механизм государственного управления, в том числе Арктикой, где для Арктики выделено отдельное направление, отдельный совет людей, которые непосредственно заняты. И поэтому, когда Патрушев участвует в Мурманском арктическом форуме, это говорит о том, что арктическое направление там одно из магистральных. Это не просто направление, которое существует просто потому, что там есть выход в мировой океан. Да? Это именно та часть, которая системообразующая для самой коллегии и ее текущей повестки. Ну, вот это довольно любопытно, просто когда Патрушева сделали главой Совбеза, уже тогда говорили, что его как бы отправляют на пенсию. Но в итоге Совбез стал довольно влиятельным органом при Путине, хотя это тоже довольно спорно, конечно, насколько он стал влиятельным, но, во всяком случае, точно стал более заметным. Вот когда мы говорим про морскую коллегию, чего в ней больше? Этого самого личного пиара или все-таки реального усиления, как кажется? Ну, смотрите, мы анализировали формальный состав. То есть нас интересовало, кто пришел вместе с Патрушевым, кого оставили в коллегиях прошлых созывов, условно говоря, кто совершенно новый и какой бэкграунд у этих людей, чем они занимались до, какой можно отнести их, грубо говоря, фракции. И по нашему подсчету довольно сильно выросла группа людей, которые отвечают за силовой блок, условно говоря, за силовые решения, за войну, за секьюритизацию. И это произошло за счет снижения как раз равномерного снижения остальных групп. То есть силовики в составе морской коллегии выросли в количественном отношении, кажется, чуть ли не в 3 раза, да, там, с 6 до 16, если не ошибаюсь. Там в статье можно посмотреть внимательнее данные. Сильно также выросли региональные представители, то есть их было меньше при правительстве. Сейчас это непосредственно чуть больший охват получается, да. И с точки зрения повестки, возможно, будучи в Совбезе, Патрушев в меньшей степени занимался Арктикой, но, по крайней мере, публично, формально. Да? Сейчас же это человек, который практически отвечает за реализацию вот этого Северного морского пути, за его инфраструктуру, потому что это судостроение. Патрушев, я напомню, он сначала стал помощником по кораблестроению, и тогда все удивлялись, что это такое, не очень понятно что, но у Патрушева, в принципе, бэкграунд соответствующий. Он, если не ошибаюсь, инженер, который как раз заканчивал, у него образование такое. Вот.
Корабли, собственно, судостроение, суда, особенно ледоколы, это одна из ключевых проблем и задач, которую Россия пытается решить в условиях санкций и других ограничений, которые происходят, которые существуют сейчас, в том числе и на Северном морском пути. Да, еще одно такое уточнение. Мы знаем, что ранее с морской коллегией был связан Денис Мантуров, человек крайне влиятельный сейчас, самый богатый чиновник, как его иногда называют. Какова роль с морской коллегией, какова его связь с морской коллегией сейчас? Насколько я знаю, Мантуров, скажем так, отошел от непосредственного участия, насколько это видно, опять же, по формальным каким-то формальному упоминанию, формальному участию, да. По-прежнему это ключевая фигура, потому что он является, собственно, частью правительства, да, и отвечает за соответствующий блок в качестве вице-премьера, если не ошибаюсь. И есть вот то, о чем я говорил в самом начале, это то, что Патрушевская коллегия, она поглотила Мантуровскую. И в ее структуре есть совет по морской деятельности. Собственно, он так и называется, он не имеет какого-то особого фокуса, в отличие от других советов, которые там Совет по развитию военно-морского флота или Совет по защите как раз национальных интересов в Арктике. Это просто Совет по морской деятельности, что бы это ни включало. И вот там как раз в этой части мы можем видеть некоторую преемственность со старой коллегией. То есть понятно, что полностью он не исключен из той самой, условно говоря, когорты или, не знаю, группы арктических стейкхолдеров, которые продолжают влиять на регион и на те решения, которые принимают. Но поскольку в регионе, в Арктике, по крайней мере, сменилась, наверное, можно, наверное, уже так сказать, сменилась парадигма с кооперацией на некоторое соперничество, потому что это в целом наблюдается и по новостной повестке, и если посмотреть доктринальные документы Российской Федерации, например, или других стран, то можно увидеть, что, ну, вот на примере Российской Федерации это точно видно, зафиксированное у нас в исследовании о том, что с 2001 года Арктика перестала рассматриваться как регион сотрудничества и стала регионом военного соперничества. Это буквально написано там открытым текстом. И вот, соответственно, это происходит и в других доктринах других стран. И, соответственно, можно, наверное, говорить, что со сменой вот этой парадигмы, с кооперацией в сторону какого-то военно-промышленного, да, даже не торгового, а именно промышленного сотрудничества в рамках этой ледяной гонки, роль Мантурова и его навыки с точки зрения какой-то технократической способности решать вопросы с помощью какого-то административного экономического функционала, они оказываются не очень релевантны. Более релевантен здесь подход, как раз связанный с Патрушевым. Это тяжелая промышленность, это секьюритизация в целом, это ставка на развитие военной промышленности, оборонного комплекса и в меньшей степени ставка на какую-то кооперацию на низовом уровне, а скорее на вот эту большую кооперацию, потому что, что было интересно именно в Мурманске, если мы вспомним то, с чего начали, да, это появление Дмитриева. Дмитриев человек, который безусловно, фигурировал в качестве стейкхолдера тоже в проблематике Арктики, но вот до этого мероприятия он никак особо не ассоциировался или, скажем так, не фигурировал через запятую с Патрушевым, с Чибисом и так далее. Он шел, как правило, как автономная фигура, которая вот по поручению Путина, он договаривается о каких-то бизнес-проектах с американцами в том числе и ведет переговоры по своим каким-то каналам. Здесь же было заявлено, что будет некий арктический фонд, который будет поддерживать инфраструктурные проекты, как раз связанные с ледокольным флотом, поскольку
Уже есть новости о том, что есть сведения о том, что Индия будет строить ледоколы для Северного морского пути, и в том числе об этом договаривался Дмитриев. То есть вот этот суперорган, он, с одной стороны, есть и силовики, с другой стороны, осталась некоторая доля для старой коллегии, для решения каких-то вопросов, связанных с повесткой больше социальной и экономической. И есть Дмитриев, который, скажем так, находит ресурс, находит больших промышленных, экономических союзников для инвестиций и отвечает за это. Да, это все довольно любопытно. Еще так забавно получилось, что немножко закольцевали наш разговор этим самым форумом. Наиль, спасибо вам большое. Напомню, что ссылка на статью будет обязательно в описании. Наиль Фархадинов, аналитик, был в нашем эфире. Но я, друзья, напомню, чтобы как можно больше людей следили за такой информацией, которую не особенно-то афишируют. Хотя, судя по Патрушеву, я думаю, что он в лишний раз обрадуется, что о нем вспомнили, судя по тому, как он активно пытается продвигать личный бренд, что называется, выражаясь современным языком. Так вот, чтобы как можно больше людей следили за тем, что реально происходит в силовых ведомствах и даже в морской коллегии, обязательно ставьте лайк этому видео и не забывайте про комментарий. Напишите свой комментарий, с чем у вас лично ассоциируется Николай Платонович Патрушев. Уж надо сказать, он так давно находился во власти, занимался отдельными операциями силовиков, что уж неприятных ассоциаций наверняка наберется довольно много. В общем, пишите обязательно комментарии и не забывайте нас поддерживать. Опять же, в описании все способы указаны.